Слава Иисусу Христу! Слава Иисусу. Добрый ранок, друзья! Господь благий, Господь царюя! Бог подарил нам еще один славный ранковый час. И, как вы бачите, я э, рядом беля замечательный человек, Божий человек, святой человек. Э, брат наш Игорь, пастор, он долгое время не служил в ковшаровке. И вот у нас сегодня такая зусичья с Ним. Я радеюсь, что я вижу Его, что Он жив. Я жив, Он жив. Если вы нас видите, то значит вы также живы и мы вместе можем прославить нашего Господа. У Бога всегда есть намерение во благо для нас, потому что Бог хочет подарить нам будущность и надежду. У дьявола всегда намерение во зло дьявол он отец лжи, дьявол человек убийца, и почерк дьявола всегда виден. И непосредственно почерк Божий виден. Если Бог хочет подарить будущность, надежду, там, где присутствие Бога, там свадьбы, там рождаются дети, вот буквально в воскресенье у нас хорошее событие в нашей семье. Было, наш э, меньший сын женился, и вот мы радуемся вместе с женой, вместе с семьей, мы радуемся, что Бог благословил нашего меньшего сына, женился. А вчера у нашего внука исполнилось три месяца. Поэтому вот это почерк Божий, Аминь. пастор Аминь. Игорь. Вот там, где Бог, там свадьбы, женится, радость, там, где дьявол, там всегда разрухи, и непосредственно да, пастор Игорь чуть расскажет, он много служил ковшировки, мы ездили, связано с войной, когда только деоккупация была, мы ездили туда, много-много помогали, мы тогда ездили, было больше трех тысяч человек, а сейчас брат Игорь расскажет, сколько сейчас осталось, и сколько верующих и какая, какая ситуация. Я бы хотел сейчас, чтобы мы вместе помолились перед Господом, просили милость Бога для нашей жизни, для Украины и Божьего благословения на этот день. Отец Небесный, я настолько благодарен Тебе за этот ранковый час. Я настолько благодарен, что я вместе с моим братом Игорем, мы находимся в доме твоем. И мы вместе можем прославлять тебя, мы вместе можем благодарить тебя. И все, что мы имеем, все, что ты даешь нам, мы признаем, что-то благодаря милости Твоей по отношению к нам. Мы вновь и Новый готовы поднять руки, прославить Тебя, Аминь. что Ты во Христе, Отец, подарил Аминь. все необходимое для жизни и благочестия. По всем прогнозам должно было все по-другому, но мы видим милость Твою, мы видим руку Твою, и в этот ранковый час мы прославляем Тебя, величаем Тебя и просим на весь день Твою благодать. На весь день благословения. Наша молитва, чтобы отцовское благословение изливалось на наших ребят, которые защищают нашу землю. На всех позициях, где она находится. Защити их жизнь, Господь. Сохрани от преждевременной смерти, от ранения, от разного э, случая плохого сохрани Господь. Мы хотим, чтобы закончилась эта война и наступил мир в Украине. Благословляю тебя, благословляю ребят, мы молимся за каждое селение в Украине, за а, каждый да. город, что в каждом селении, в каждом городе была твоя церковь, где люди будут поклоняться, где будут служить да, тебе да. и где будут прославлять тебя. Я это Попросил Отец вместе с моим братом Игорем по имя Иисуса Христа. Аминь. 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 Э, пастор Игорь, я хотел вот спросить, как Вы хотите, песню спеть, потом расскажешь что-то, или э, несколько слов расскажешь, поете а потом поможешь? Ну, если возможно, вот, э, потому что э, я много раз, много раз с командой мы приезжали туда, кашировки, Раздавали пищу, устанавливали буржуйки, очень я много помню, помогали, да, помню, а помню. сейчас давно не было. было. Так, так, да, так да да, да, да да. Вот расскажите, вот какая ситуация, потому что многие из тех, кто с нами в этой видео позже будут смотреть, они не знают до конца даже ситуации в Украине. Многие не знают, где находится ковшировка. Расскажите, будь ласка, несколько слов. Широкая, это находится она между Изюмом и между Купенском, да, есть такая дорога Купенский-Изюм, и она как раз вот 12 километров от Купенска, это поселок, в котором жило изначально около 20 тысяч человек, он был построен под завод, в был сталелитейный завод, который еще в 90-х годах остановился, его разобрали, это было из первых таких вот депрессивных моментов. Мы приехали на Ковшировку в 2004 году. И это был самый депрессивный район. У людей не было работы, квартиры были все заколочены, там в по одном подъезде могло 2-3 квартиры всего быть. То есть ну, люди в основном пили наркоманы, ходили. Ну, первый раз я видел наркоманов, именно там живут. Ковшу, когда То есть в ковшерок когда-то начали служить. Да, да, год. Угу. Потом начали приходить перемены определенные. Я да. верю, что Господь это делал. Вот, и уже где-то 2008, 2010, 2012 Ковшарок была очень процветающий Кто-то снял фильм недавно с такой, знаете, ностальгией, пересмотрел этот фильм, как Ковшировка, все покрашено, все подъезды покрашены, лифты везде работают, все бордюры поменяны, все магазины ходят, маршрутки, освещение по всем улицам. То есть это полностью пришло преображение такой атмосферы. Но сейчас, к сожалению, к сожалению, Другой характер, да, ну нельзя, конечно, сравнить с другими городами, там Бахмутом или там Авдеевкой, но очень, очень много есть разрушений, очень много ну, стекол выбито, то есть там, где попадали эти боеприпасы, остались, к сожалению, следы разрушений. И в основном люди повыезжали. Ну вот я так спрашивал, у нас там остался в церкви один человек, которого мы пытаемся все время как-то пригласить, но он категорически отказывается пока. Не знаю. Господь знает его сердце, видит. И вот он, по его словам, где-то 150 человек там Вау. осталось. Это тех, то есть, если жители. брать, то да. было 20 тысяч, брать, да, то до да, да, войны, да, там, да. э, после деоккупации, когда мы были, было больше 3 тысяч. А сейчас, да, а сейчас больше 100. Да, к сожалению, да. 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 Там перебиваются, раньше был мост, по которому мы свободно ездили, сейчас добраться туда очень проблематично, очень сложно и очень опасно. То есть у нас был такой момент, когда вот мы успели выехать, нас Бог вывез, и буквально после нас взорвали мост, по которому мы ехали. Вот, и мы уже там с теми, кто ехали, как раз двух человек, реабилитантов, вывозили, ну, в от алкоголя, вот, в центр везли, и буквально вот мы проехали, и уже показывают, как... Произошел взрыв, подрыв этих мостов, и уже добраться туда было очень сложно. Поэтому люди, да, некоторые, тут хочет оставаться, есть люди, которые хотят оставаться. У нас даже есть люди в церкви, в Петропавловке живут и приглашают, давайте в Харьков. Mm -hmm. Вот, я немножко хочу сказать, сейчас я нахожусь в таком месте, очень хороший там реп-центр и центр для переселенцев. Это, ну, скажем, такой вот проект, он совместно церкви и совместно с властями. Это первый раз ну такой вот mm -hmm. нашей истории, когда вот власти помогли церкви для того, чтобы ah. приглашать людей, и у нас сейчас живут там переселенцы с Волчанска у нас живут переселенцы из других городов, там mm -hmm. Золочевской, ну, Золочевского yeah. района вот, с этого. И я приглашаю людей, говорю, приезжайте. Они почему-то не хотят. Говорят, нет, ну вот это наш дом. Ну, мы не знаем, у каждого человека есть свои какие-то вещи. Каждый выбирает, где ему быть, с кем ему быть. Но Господь всегда вот вспоминается, когда Господь Лота выводил из Содома и Гаморы. Да, то есть Лот не хотел выходить, но Господь даже ангелов послал, чтобы они его за руку вывели. Ну, возможно, так и надо будет делать в некоторых ситуациях. Да, поэтому вот мы как раз говорили о переменах, пастор Илья говорил о том, что там, где Бог всегда добро, да, где дьявол всегда разрушение, смерти, слезы. Вы знаете, на этой земле все меняется. Но Бог остается вечным, Бог остается Аминь. стабильным. Аминь. Я хочу спеть песню о том, что Господь, Он является, и Он хранит нашу страну. И у него есть помощь, у него есть защита для нас. Амінь. Слава Ісусу, хвала Тобі Боже мій. Минай час, минаю дні, і змінюється все навколо, та тільки Бог Господь святий не змінюється він ніколи, але в але... Богу хвилину може він. Вінити все в нашій країні, Господь благаємо Тебе, даруй спасіння тебе, Боже Україну збережи. Господи, помилуй грішних, Змилуйся над нами і прости, молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти. Бо без тебе ми безсилість, Господи, зміни все навкруги дай спасіння Україні, Росма, Ісусе, і як за цим спостерігать, якщо людей отак бивають, коли жива людська душа, вже більше цінності немає, І як же нам тут далі жити Нашим дітям в цій країні, якщо не вступишся, Господь. Oh, Загине наша Україна, Боже, Україну збережи, oh, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо Тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти. З тебе ми безсилі, Господи, змінився напруги. Дай спасіння Україні, дай спасіння Україні. Я хочу зачитати одне місце Святого Письма, яке навіть іноді нам сумно буває, але це пророк Ісая. 49-й розділ, 13-й вірш, тут і пророцтво, яке, воно, знаєте, для нас сьогодні актуально. Нам сумно сьогодні від того, що ми бачимо. Але Господь нам каже: радійте небеса, нехай веселиться земля, і радісно вигукують гору, бо сам Господь потішив свій народ і змилосердився Амен. над своїми страждальцями. А Сіон говорить: Господь залишив мене. Мій владика забув про мене. Знаєте, іноді нам ми дивимося на цей світ, не на Господа дивимось, а на обставини. І каже, а ти ж Господь, що ж він не втручається, що ж він не допомагає нам? А Господь каже, я завжди поруч з вами. І далі він каже, хіба ж забуде матір своє немовля, хіба вона не пожаліє дитини свого лона? Та якби вона забула, то я тебе не забуду. Бо дивись, я записав тебе на долонях, твої мури постійно переді мною. Знаєте, апостол Петро він казав, що Господь подасть нам, Ісус сказав, що Господь подасть нам. Якщо Він навіть затримується, то він подасть в свій час нам допомогу. І це буде найкращий час. І ми сьогодні впаваємо на Господа. Зараз трохи хочу розказати, чим зараз займаюся, да, де да, зараз так. служу. Може гітару, Так, так, так. Зараз я служу в одному рецентрі. Там якраз оце місце, де є таке гарне дуже приміщення. І в цьому приміщенні раніше був рецентр, і зараз він зберігається, і також приїжджають люди. Зі своїми і тваринами, і собаками, і навіть і свинями, і птахами, і для всіх цих є місце. І слава Богу, зараз я займаюся з молоддю. ну Я як викладаю музику, то я займаюся там, викладанням музики, Також проводжу служіння, проповідую, ділю словом, групи. Але ну, найголовніше, це знаєте, це люди. Реабілітанти ще одна така сфера, де дьявол дуже поглумився. Це люди, які залежні від наркотиків та від алкоголю. І ви знаєте, я пожалкував, що я не фотографував тих людей, як вони приходили, які вони зараз. З цього треба починати. бо ти бачиш людину, який, ну я не знаю, на кого він схоже. Через тиждень, через два він стає нормальною людиною, півноксим, який Богу. радіє життю, який славить Господа, молиться. І це дуже велике Славися. діло, коли бачиш, як змінюється людське життя. Слава Ісусу! Жив Господь. То есть и, и, и когда вы смотрите на ситуацию с результатом, то также появляется вера, что да. и Украина будет восстановлена. Аминь. Да? Аминь. Это очень гарно <laughs> зревняемо. Что как широко да, будет восстановлено. Да, несмотря на то, что там и <laughs> будет восстановлено. Аминь. Спасибо, пастор Игорь, помолитесь, пожалуйста, о восстановлении Украины, о богоискании, потому что очень аминь, важно, аминь. потому что если будут восстановлены города, но не будет да, жажда аминь, по Богу, аминь, то аминь. мы аминь. практически проиграем эту войну, но если города будут восстановлены и будет жажда по Богу в этих городах, не так, как вы бы сказали, что первый раз в кашуровке увидели наркомана, но хочется, чтобы в кошеровке люди ходили, с песня, чтобы ходили Иисус по улицам, Господь. да, и чтобы могли говорить, что Иисус Господь, что мы знаем Господа, и вот так в и в каждом городе в Украине, в каждом селении. Дорогой Отец Небесный, а, мы приходим иисус. к Тебе во имя Сына Твоего Иисуса Христа. Да, Господь, иисус. мы благодарим Тебя за то, что Ты всегда даешь надежду Хлала, Боже, то, и во иисус. тьме Ты даешь светить свету, Господь. И даже если глаза наши не видят и уши не слышат, Господь, Слава. но мы живем невидением видением, а, а вера, и, так, так. и мы сегодня полагаемся на Тебя. Так, Может, Иисусе. Ты сказал, что в пустыню так. Ты обращаешь, в цветущий Аллилуйя. Сад. Потому что народ обращается к Тебе и живет благочестивой жизнью. И прежде всего мы просим, пусть идет всякая пустыня, если людей. По имя пустыня неверия, пустыня сомнения, так, разочарования. Пустыня того, что люди сегодня наполнены злобой, ненавистью, ложью Божией. Пусть эта пустыня уйдет а во имя, по Иисуса, имя Иисуса, Христа. Иисуса Христа. Но пусть придет свет любви, свет мира, во свет имя радости. Слава Тебе, Господи! Благослови нашу страну, благослови, благослови, благослови. Церковь нашу, все динамики, Господи, пусть придет единство, взаимопонимание так, так, между Иисус. всеми людьми, которые верят в Иисуса Христа, так, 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 так. чтобы они явили Твою любовь этому миру. Голова Тебе честь и слава. Аминь. Аминь. Пастор спасибо. спасибо. Можно я немножко поделюсь, да, вот буквально давай, на этой неделе давай. слышал такую вещь вот когда в небесный Иерусалим, вы знаете, вот иногда вот заходите куда-то, там, там фейс-контроль проверяют. Ага. Вы знаете, когда в небесный Иерусалим будет человек проходить, какой будет фейс-контроль. Вот если он печальный, его туда не пустят. Туда пустят только человека, который наполнен радостью. О, поможи, поможи. Ну что, друзья, будем радоваться и будем уповать на Господа, потому что надежда наша Господь. Давайте мы разом скажем слова, эту молитву. Благодать. Господа нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца, та единая Святого Духа, хай будет с нами. Аминь.